Конкретно этот камин мы выбрали не просто так, он просто подошел по разным характеристикам и также он просто проверен временем. Конкретно с этим камином его не использовали так часто, потому что люди сюда только недавно переехали, и они его зажигали, видимо, там несколько раз только для антуража, для каких-то там таких эстетических целях. Также вот это расстояние, которое между окном и камином, оно тоже не просто так выбрано, это то расстояние, которое безопасно для стеклопакетов. Вот. И не все камины можно ставить так близко, потому что у некоторых очень сильно нагревается задняя часть, и это как бы может быть большой проблемой для стеклопакетов зимой, когда большой перепад температуры.